Всем привет! У нас новое поступление умных замков. И сегодня хотим вам рассказать поподробнее о данной модели. Замок имеет 5 видов открывания. Первое – сканер отпечатка пальцев. Второй вид – это карта. Третий вид – это ввод пароля. Четвертый вид – это в крайних мерах, когда у вас сядут батарейки. Открывается. Пятый вид открывания – это удаленная. Звонок, нажимаем на звоночек. В приложении на телефоне приходит уведомление с фотографией того, кто вам звонит. Вы уже можете либо открыть, либо не открывать. С внутренней стороны имеется видеоглазок. Можно посмотреть, кто находится за дверью. Замок работает на 8-пальчиковых батарейках. Можно ставить 8, работает от 4. Также, если батарейки вдруг сядут, но до этого он будет присылать много уведомлений, что садится батарейка, можно с наружной стороны подключить Powerbank, чтобы зайти. С внутренней стороны замок всегда открывается, закрывается. При закрытии двери, дверь уже блокируется на язычке, снаружи ее не открыть. Но дополнительно можно выдвинуть ригеля поднятием ручки вверх. Снаружи уже не откроешь, пока не введешь какие-либо данные. Только до 30 ноября при заказе умного замка установка в подарок. Пока!